Всем привет, с вами Михаил, компания «Море печей». Сегодня решил заехать на объект, Ленинградская область, недалеко от поселка Белогорка. Здесь мы строим кассетный камин в облицовке из кирпича. Стройка в полном разгаре, уже установили топку. Топка здесь Nordflam Torn стандарт. Она достаточно простая, без наворотов, но мощная. По крайней мере, в характеристиках заявлено 14 киловатт для отопления до 280 кубических метров. Сейчас топка частично разобрана и упакована малярным скотчем, чтобы не запачкать, так что оценить ее внешний вид не получится, пока не закончим работы по кладке. Облицовка камина выполнена из кирпича ручной формовки. Вообще интересное название – ручная формовка. У меня многие спрашивают, что это за кирпич такой? Вы, Михаил, его сами месите и вручную формы закладываете? Конечно, нет. Кирпич делают на производстве различные компании, как отечественные, так и зарубежные. Ну а название такое получил кирпич за свой внешний вид, стилизованный под старину, нарочно неправильной формы. Ведь именно так раньше формировали кирпич вручную. Вот так он выглядит с близкого расстояния. На основную массу камина мы использовали кирпич с названием Орхидея Рос, а на полочке теркоагат. Раствор использовал белый Витонит М150. Получился контрастный шов, и кирпич выделяется. Мне нравится. Вчера приезжал заказчик, сказал, что тоже все устраивает, и что именно в такой стилистике он представлял будущий камин. На полочке камина в дальнейшем при отделке будет уложен камень. Какой именно, пока не знаем. Все в процессе обсуждения. Верхняя часть камина выполнена уже из обычного полнотелого кирпича, недорогого. Его видно не будет, закроется декоративной штукатуркой. Не совсем удобно снимать, мешают леса, построенные для монтажа дымохода. Попробую показать камин сбоку. Сейчас нам осталось вывести дымоход через небольшое чердачное пространство. Оно очень ограничено, доступ туда потом закроется. Выполнить все противопожарные меры, надежно утеплить перекрытие, восстановить пароизоляцию в межэтажном перекрытии, закрыть лишние отверстия в потолке, так как оно было выполнено строителями дома. Мы постараемся по возможности все заснять, показать вам весь этот процесс. По готовности этого камина с уже завершенной отделкой я все покажу. На сегодня, пожалуй, все. Не буду мешать работать ребятам. Всем спасибо за просмотр. Если что непонятно, пишите комментарии. Всем пока.